таких очень весенних песней. Вы знаете, я просто 2 дня назад прилетел из Севастополя, мы там с Александром Городницким, я имел честь аккомпанировать Городницкому на концерте, который был посвящен памяти Высоцкого. И самое потрясающее было, знаете, когда вот самолет заходит над Крымом на посадку, а там, значит, все как в этой песне. Там действительно уже пробиваются первоцветы. Песенка называется «Трава». Самолет у земли пробивает облака. Вот и славненько, думаю, сели. А зелет, а бетонную твердь обступает по бокам молодая веселая зелень. Ну трава и трава, отчего же на уме? Вроде праздник, а может быть смута. Так ведь, братцы, октябрь, дело катится к зиме, а она вдруг зашла почему-то. Срочно отцвел, кто-то временно исчез, а кого-то кому-то скормили. Нынче, братцы, октябрь, и по логике вещей правит осень в подоблачном мире. У нее свой сезон, у нее свои права, и ползет серых дней вереница. Только эта трава, сумасшедшая трава, не торопится ей подчиниться. Та-та-та-ра-па-пам-па-па-ра-па-пам, па-па-па-па-па-ра-пам. Что за черт, что за сорт, кто там главный по траве? Кто позволил, где пропуск, чья виза? Шум растет, а росток все упрямее лезет вверх, будто снегу грядущему вызов. Точно щурится он в чем-то призрачном тепле, и надежды не смелые будет. Ну понятно, природа, законы и т.д. Только может зимы-то не будет. Па-па-па-ра-па-пам, па-па-па-ра-па-пам.